7 травня ми у виконкомі, де проходить оперативна нарада. Знову піднялася тема ямкового ремонту доріг. Здавалося б, вже й виділені кошти, і навіть є 2 підрядчики, які готові працювати. Чого не вистачає для початку робіт, розповів Володимир Абрамов. На сегодняшний день 2 подрядчика начали уже работать. КП «Вжрево» начало работать на бульваре Свободы. И подрядчик с Пятихаток, назовем его так, начал работать на улице Школьной, у нас по плану были, да. И в районе кладбища планируется, это Гвардейская и строители, они там планируют работать. Просьба следующая будет, обращаясь к подрядчикам, прежде всего КП «Вжрево». Пожалуйста, на сегодняшний день сумма, которую мы выделили на ямочный ремонт, она невиданная по сравнению с теми годами, которые были. Если в прошлом году на весь год ямочный ремонт обошелся 1 800 000 примерно, то только на это полугодие мы выделили 2 200 000 на ямочный ремонт. Плюс гарант МИТИС, если в прошлом году сумма примерно по КП «Вжрево» прошла где-то 100 000, в этом году они согласны проплатить за ямочный ремонт, а в некоторых местах, может быть, даже не ямочный, Гагарина, до 300 000 гривен. То есть общая сумма, с учетом, кстати, United Tobacco, которая готова оплатить ямочный ремонт улицы Богуна. С учетом всего этого сумма будет приближаться примерно уже к 3 миллионам ямочного ремонта за полугодие. Так вот, просьба, пожалуйста, чем быстрее вы начнете осваивать эти деньги, тем лучше, потому что по полугодию я хотел бы еще выделить на ямочный ремонт, потому что надеяться на капитальный ремонт даже улицы Хмельницкого можно надеяться, но я надеюсь прежде всего на себя и на наш бюджет, и на наших предпринимателей.